Ты его любишь? Люблю. Он тебя любит? Не знаю. Ну так спроси. Не хочу, право, ты очень смешная. Страшно услышать вердикт. Счастлив лишь тот, кто рискует. Вдруг он в ответ промолчит, значит, он любит другую. Так ли уж важен ответ? Разве не важен? Конечно. Может, разлюбишь? Нет, нет, я полюбила навечно. Любовь не игра и не страх, это то, что дает нам крылья. Даже если все в чьих-то руках, сердце не остановится, милый. Любовь — это клятва без слов и ответ, что не требует силы. Если чувствуешь, что жив, значит, любишь, и время бессильно.